Большая вертикальная дверца со стеклом сразу обращает на себя внимание. Высота стекла 50 см, благодаря которому даже на этапе активного горения вы будете полностью видеть языки пламени. Дверца имеет небольшой вынос, при помощи которого была реализована удобная регулировка подачи воздуха на стекло. Ручка из нержавеющей стали легко открывается и закрывается. Здесь же мы видим, подача воздуха реализована не только сверху, но и снизу. Это гарантирует максимально быструю очистку от копоти. По периметру проложен термостойкий шнур для достижения максимального уровня герметичности. Таким образом, даже на этапе активного горения печь смотрится очень эффектно и необычно.